Добрый день, граждане газелисты. Сегодня у нас познавательное видео. Мы меняем заглушку на Каменсе 2.8 на автомобиле типа Газель. Значит, я вот тут часть заглушки уже поменял. Вот, сейчас будем вот эти две менять. Что нам понадобится? Нам понадобится первым делом молоток, понадобится дюбель, понадобится мячик 8 на 8 первый номер. Вот. И понадобится вот такое приспособление. Я не знаю, как хорошо это видно будет на камеру, но вот так вот все. Поехали. Значит, первым делом мы делаем отверстие самой заглушки. Все это просто. Вот отверстие у нас готово. Теперь мы постараемся его расширить. Расширили. Теперь нарезаем в нем резьбу. Не, маловато будет. Давайте еще расширим. Вот заглушка уже сама, к сожалению, пошла. Но у нас задача стоит именно этим способом вытащить ее. Так. Сейчас мы что-нибудь еще потолще туда стараемся в это отверстие вставить, чтобы оно стало еще побольше, да? Ну вот из подручного инструмента я нашел вот такую вот вещь. Вот. Пятое чувство мне подсказывает, что заглушка выйдет сейчас и сама. Вот так вот мы сейчас его побольше сделаем. Само отверстие. Вот. И постараемся нарезать с него резьбу. Это просто. Вот пошла резьба. Так. Что-то вроде бы заход есть, а не совсем удачно, да, идет. Но ничего. Наша цель сделать отверстие резьбу. Ну вот и все. Вот резьба есть, значит болт теперь туда завернется. Накручиваем это дело. Вот. Сейчас туда завернем нашу приспособление. И достанем оттуда заглушку. Что самое интересное, эта резьба сейчас сама себя будет зажимать при работе с съемником.
так как мы пробивали отверстие внутрь и нарезали его внутрь, а выдавливать будем наружу, естественно. Соответственно, резьба сейчас зажмется. Ну вот теперь, собственно говоря, весь процесс вытаскивания самой заглушки. Он настолько несложен, что справится даже неопытный газелист. К сожалению, камень и заглушка — это вещи, которые не дружат вместе. У нас осталось еще немножко, да? Что мы видим в итоге? В итоге заглушка у нас осталась на съемнике, а отверстие у нас с вами свободное.